Всем привет, друзья! И сегодня мы пойдем к мэру. Да, я хочу все-таки у него спросить, может найдется у меня какие-нибудь дела там, а то я устал дома сидеть. Опять у меня дождь вот льет в Майнкрафте. Так, ребята, я вот убрал тут портал. Мэр сказал, так будешь добегать, затем тебе портал, да. Ну вот, теперь все. Пошлите, что ли, к мэру, да. Так, теперь где-то мэр должен, кажись, у себя быть дома, да. В такие дожди он у себя бывает. Эх, опять эти зомби тупые. Так, где ж мэр наш? Зомбак, можешь уйти? Молодец. О, вы даже говорите... Ой, горите днем под дождем? Да. Тебя ни один дождь не спасет, хоть ты будешь тушиться. На. Ах ты на. Да офигеть, сколько у тебя жизни-то? На, получай. Есть, наконец-то. Так, где наш мэр? Мэр должен быть... здесь его нету. Ладно, ладно. Мэр должен быть... Ну, не знаю где, но он... Где-то хоть должен быть. Так, его и здесь тоже нету. Во-во-во-во, вот он. Че он там всегда? Его что это... что-то странно, ладно. Куда мэр пошел? Он, наверное, просто гуляет. Или, не знаю. Мэр, мэр, мэр. Ой. Мэр, стой, мэр. Скажите, а вам нужна какая-нибудь там помощь? Да, помощь нужна. У тебя вот первое задание будет разберись, почему у кого, ну, кто стучится в дверь каждую ночь. Главное, в 3 часа начинают жителям кто-то стучаться, и все боятся лечь спать. Что? Ладно, а вторая какая? Съезди-ка в деревню радиоактивности. Затем. Ты там сам все поймешь. Ладно. А может, расскажете? Ну ладно, там, короче, готовят один препарат, это атомную бомбу с вирусом, который хотят запустить на нас. Ну вот, Ага, все понятно. Значит, первое задание это разобраться, кто вас стучит в 3 часа ночи в дверь, да? да. Ага, все понятно. Ладно, понятно все. Да, кто может стучаться вот этим жителям безобидным в 3 часа ночи? Вот главное, в 3 часа ночи кто-то, что ли, подходит так, дынь, и все. Так, главное, чтобы тут никого не было, а то бы я вдруг напугал бы кого-нибудь. Я не понимаю, почему тут зомби? Тут же зомби, что ли, живет? Давай, выходи. Ты что, умный, что ли? Ты куда пошел? Давай, да, давай, иди сюда. Иди сюда. Ну ладно, гори. Ты все равно сдохнешь. Так, давай. Ладно, давай я тебя, что ли, ускорю тебя. Вот и все. Так, все, пошли, что ли, друзья. Куда-нибудь. Да. Точно. Вот теперь сегодня егошняя работа, да. Теперь он будет вспахивать грядки, а потом я буду вспахивать. Так, друзья. Значит, 3 часа ночи. Ладно, давайте расспросим парочку жителей. Надо же узнать, кто им стучит. Так. Я вот вижу одного чудика. Так, пошлите туда. Так, друзья, все, пошлите к этому. Не знаю, к какому жителю. Так, житель, ты что тут прыгаешь? Ну ладно, не хочешь отвечать, не отвечай. Скажи, а вот... стой, прекрати, да хватит уже. Житель, стой. Остановись, пожалуйста. Остановись. Ладно, работай. Все-таки не хочет отвечать на мои вопросы. Так, кого ж во! Пастуха, если я не ошибаюсь.
Я, наверное, не буду открывать, а то потом еще наорет он так. Житель, к тебе кто-нибудь стучался ночью в 3 часа ночи? Стучались? Да, это так было странно, я открываю дверь, а там никого. Ага, понятно. А такое еще с другими жителями бывало? Ты же разговаривал же с ними. Да, они тоже говорили, что такое бывало. Ага, понятно, все понятно. Так, значит, 3 часа ночи. А почему ко мне не стучались? Да, потому что вот этот стук идет у каждого по одному разу. Например, вот один дом, он постучал, потом пошел к другому. Только я не знаю, кто это стучал. Ага, значит, ты хочешь сказать, что он по очереди, да? Значит, сегодня он должен ко мне, да, постучаться? Точно, я хотел спросить. А вот смотри, как тебе сказать? А вот после этого жителей с ними ничего не было, а вдруг... А? Не было ничего? А то может быть. Да, было. Иногда жители вообще пропадают. Иногда только это было. Вот со мной я чуть не испугался, но со мной это тоже было. Ага, значит, с тобой стук был, но ты не исчез. Вот почему так жителей стало мало. Да. Из пару домов вообще исчезли. Вот я уже сколько дней не видел, вот, как вам сказать, вот этого соседа. Вот этого соседа. Да, вот эти что-то исчезли, я точно заметил. Опа, так, значит, да. Вот здесь точно никто не живет, потому что я знаю. Это как там кто-то варит. Я, короче, смотрел. И там жители столпились и начинают варить что-то. Ну, наверное, чай себе, да. И оказывается, это значит что-то стучится. Главное, вот в 3 часа ночи я заметил. А не там, не в 2, не в 3. Да, сколько там? О, сейчас полдень. Ой, как долго ждать до этих часов. Я, наверное, отключу камеру, а то вам не будет же интересно весь день, как будет проходить. Да, я, короче, включил в 2 часа ночи камеру. Все. Так, ребята, я вот включил камеру и... Прикиньте себе, оказывается, и правда кто-то ко мне стучал. Я, короче, выглядываю, а вот там никого прям. Вот, слышите, опять кто-то стучит. И смотрите, и вон там точно никого. И я даже не хочу открывать дверь. Мало ли там кто-то и правда вот за углом стоит. Но вот звук и правда издается. Да, это жуть какая-то. Вот в стекла. Вот никто не стучится, вот главное в дверь. Вот в стеклах я никого не вижу прям уж. А вот там я тоже никого. И вот, смотрите, опять кто стучится. Я уж заикаюсь от страха. А то кто стучится, кто-то стучится. Я надеюсь, не исчезну. Да. Так, друзья, давайте что-нибудь придумаем. А давайте дверь прям резко откроем. Так, вот опять тут стучится. Так, опа. Смотрите, а никого нету. Что за мистика? Давайте весь дом так пробежимся. А смотрите, и никого нету. Меня что-то начинает пугать. Так, друзья, это что-то очень странно. Вот сейчас никто прям не стучится, а ну-ка. Давайте подождем. Так, еще никто не стучится. Опа! Смотрите, опять кто стучится. Мне что-то это пугает. Очень сильно пугает. То стучится, то нет. А вдруг я исчезну? А я не хочу отсюда исчезать. Да, мне это что-то очень-очень сильно настораживает. Вот и опять стучится. Вот интересно, кто стучится? Да никого же нету. А? Да и правда никого нету. Что за нечто стучится ко мне? Ну-ка, к моей машине и никто не подходит, значит никого и нету. Ну ладно, ребята, вот на часах уже 4 часа ночи. Ровно в 3 часа ночи началось это, да. Я, наверное, лягу спать, а то мне что-то уже страшно. Ладно, встретимся утром.
Ой, как хорошо-то встать-то с кровати. Да, и прикиньте... Стоп. А я где нахожусь? А где моя грядка? Стоп. Я... На деревьях? Что? Я вообще где? Я думал, я у себя в деревне. Стоп. А это что за дом? И там свет горит. Вон там, кажется, отражение от окон идет. Я... Когда уснул, никто не стучался. Я только слыхал шорохи и все. Я как сюда попал? И что, меня нечто забрало с домом? Офигеть. Ну не может такого быть. Что это правда, кто-то меня забрал. Да. Я, наверное, в этот дом точно не пойду. Ну, вот если вы, друзья, поставите 3 лайка, то я все-таки пойду и обследую весь этот дом. Посмотрю, что там находится. То да. За 3 лайка я туда пойду. А так не, я туда не пойду. Надо и правда что-то придумать. Фух, где я вообще нахожусь? Я что, в джунглях? Да, похоже на то. Офигеть. Ой, как страшно-то мне. Я на дереве, интересно, я не свалюсь, дом не провалится? Я вообще... Как тут оказался? Ой, как страшно-то. Всем пока, ребята. Не забывайте ставить лайки, ну и подписываться на меня. И если вы наберете на этом видео 3 лайка, то я сниму продолжение, как я иду вот в этот страшный дом. Всем пока.